Ребят, я хочу вам сегодня сказать, что я нашел, как там, канализацию трупов. Ой, я не хочу вам это показывать. Тут и паутина еще. Ой, блин, паутина. Ай. Куда я взлетаю? Ёб твою. Так, стоп, подождите-ка. Ребят, вы посмотрите, куда, смотрите, там трупы. Мне сегодня дедушка рассказывал в Майнкрафте, что есть такая канализация трупов. Я не хочу вам это показывать. Тут вода еще вонючая. Ну ладно, ребята, вам это покажу. Только надо найти ступеньки. Вот они. Вы посмотрите, сколько трупов. Я не тупая. Фу, тупая вода. Фу, трупы. Ладно, в воде вонючая по поводу. Вы посмотрите, много трупов. Еще вот эти трупы. И военные. Мне дедушка говорил. Ай, и фу, тупая паутина. Мне сегодня Ай! Как же тебя сломать? Выстрелил случайно, хоть полиция не услышала издалека. Ладно, я говорю. Мне сегодня дедушка рассказывал и говорил, что тут... Да. И говорил, что тут сражались военные с какими-то убийцами. И люди залезали в эту канализацию, чтобы почистить, и убийцы их убивали. Потом вызвали туда военных, чтобы они разобрались. Полиция, потому что не смогла их бы победить, их было мало бы. Посмотрите, сколько военных пришло, и они умерли. Фу. Я не сломала. Вы посмотрите, сколько трупов военных. А все это было. Убийцы просто их зарезали всех. Потом убийцы, остался всего лишь один и только убийца. Один. Только один убийца. Знали, только один. А потом он просто взял и скрылся. И оставил. И все трупы, которые убили убийцы, здесь и остались. Я больше бы не хотел туда лезть бы. А вдруг сейчас тут убийца есть, и вдруг он меня убьет? А хотя у меня же есть вот этот пистолет. Могу вот так стрелять. Ему в голову стрельнуть. Господи, вы посмотрите на них. Это ржавицы. Фу. Вот трупы. Вот, да блин, ты смотрите, сколько военных пришло. Вот эти, видите вот этих? Это убийцы, которые стреляют, которые убивали их. Их видите, у них кровь. Конечно, они же стреляли в них. Фу, под водой кто-то еще. Будто летает, но это классно. Но мне сейчас не до этого. Как мне выбраться? Я забыл, где лестница. О, Господи, я что, останусь тут навсегда? А, нет, вон лестница. Да, вот она. Фу, я не хочу в этих трупах наступать. И я... Фу. Так, все, ребят, мы выбрались. Я не могу так поверить. Сколько убийц, сколько военных. Ой, блин! Фу, лестница вонючая. Ай-яй-яй. Я сейчас рыгану. Фу, жидкость тупая. Выплюнул ее. Пропустите меня, блядь. Пропустите. Вода перепрыгнуть. Ой, я просто прошел. Главное не упасть, ногу не сломать. Это второй этаж. Ребят, вы посмотрите. Ой, нет. Не куплюсь. Тут дырки такие тупые, я в них паливаюсь. Ладно, ребят, я сейчас посмотрю, сколько времени. Так, ребята, я уже посмотрю. Откуда у меня здесь труп появился? Выстрелю, чтобы он очистился. Ладно, ребят. Чё? Я не хожу. Чё? Блять! Я не понял!
жестко, я не хочу. Билеты на сайте nafta.show. Я не пойду. Ребят, помогите! Эти говнюки меня... Я не хочу к этим... Я не хочу к солдату и к убийце падать. Я сейчас упаду. Подняться не могу. Помогите! На одной волне с тобой. Осторожно, не упасть. Я не могу держаться. Фу, Фу, трупы! Я ремня сейчас себе подам. Блин, я такой, блин. Паутина ебаная. Ой, я трупы случайно убрал. Ну как я его убрал? Магия какая-то, что ли? Фу, все. Мне хватит, я убегаю. Я не хочу, чтобы они еще стали очень сильными. А вдруг их зомби? А вдруг убийцы? Это не... Смотрите, убийцы, люди валяются. Я не буду просто об этом. Ой, чуть не впал. Опять паутина. Не пойду. Да что делать? Вот это голова твоего метро. Моя нога. Надо как. Я нога, не могу ходить. Только появился на крыше. Надо прыгнуть. Как? Я как не выберусь отсюда, что ли? Так, перебегаем через все препятствия. Почему я не выбегаю? Ой, фу, блин, трупы. Опять я к этим трупам упал. Я не хочу, чтобы убийца меня здесь поймал, но если только здесь есть трупа. Господи, вы видели, я паркур сделал. Только я опять упал к этим дебилам. Точнее, к трупам. Ой, ребят, я снимаю видео, чтобы сбежать как-то. Ай, моя нога. Где? Помогите, я падаю. Нет. Ну все, жизнь окончена. Нет, не окончена. Ну зачем мне к этим трупам падать? Ой, ба. Я не хочу лучше к ним идти. До свидания. Ой, кровь мне в рот попала. Ребята, я отключаюсь. Где? Нет! Где я? Ну все, я в раю. Все, жизнь окончена. Ну все. Я что, реально? Нет! Че? Это всего лишь был сон? В отключке? Ой. Нет. Да меня это не выпустит, я хочу домой. Все, до свидания, жизнь с вами окончена. Ай, моя рука. Моя рука. Ой, нет, только не трупом. Я как появился здесь? Как-то надо воду. Все. Ну все, до свидания. Да все, до свидания. Я тебя больше... Я, кстати, ее взорвать хочу. Ну все, ребята, поставил. Чё? Ой. Ай, блин. Господи мой.
Ребята, вам странно, что это не горит? А может... Не горит! Чего? Ребят, скажите, что делать? А тут... Чё? О! Господи. Еще вроде бы. Чё? Вода разлилась? Ау! Ребят, я чуть не задохнулся. Вы видели, что было, как там в канализации? Там трупы. Или под водой теперь вверх. Меня затопило. Ну все, до свидания. Больше я теперь не увижу. А с вами был, как там, Мармок Супер. И меня зовут Демьян. Всем пока! И пока тупая канализация мертвая.